Всем привет! В одном из видео по перезапуску 200 литрового аквариума Сергей Новик спросил у меня о внешнем фильтре самодельном и я думаю что многие аквариумисты задаются таким вопросом для меня понадобилось для этого фильтра это внутренний фильтр на 380 литров в час и банка из-под чупа-чупса то что у меня было с того и делал значит что касается банки в банку я поместил синтепон на дно по центру я поместил небольшой обрезок из бутылки и по низу бутылки вот так вот таким образом я вырезал в эту бутылку входит вот эта вот трубка здесь это металлопластиковая трубка, она отлично сюда в такой вот фильтр встает. Далее, как же все-таки его закрепил к крышке? Сначала я просверлил отверстие под сальник для провода, провод я разрезал, далее протянул провод через него, закрутил, потом я подсоединил вот эти вот уголок, еще один добавочный здесь элемент пластмаску. И вымерил, просверлил отверстие под штуцера. Два штуцера для садовых шлангов. Я их обрезал и вставил с внешней стороны, а изнутри залил эпоксидной смолой. После того, как этот фильтр у меня уже держался на вот этом вот элементе, на уголку то с обратной стороны, тут где присоски, я решил еще добавить одно крепление. Вот здесь вот в отверстие, в одно из отверстий присоски, я пропустил такую вот пластиковую пластинку и залил ее также, сделал здесь формочку такую и залил ее также эпоксидной смолой. Перед тем, как смолой заливать, я здесь пластмассу на крышке зачищал далее по контуру крышки я уложил э, уплотнитель дверной вот он с одной стороны самоклеющийся и здесь он прекрасно приклеился и держится вот таким вот образом я из того что у меня было сделал вот такой вот себе фильтр внешний. Ну, всем пока, удачи вам. Кому понравилось это видео, ставьте лайки.